Летая в воздухе, нам кажется, все это неспроста. Ведь дельтапланом управлять нельзя без острых навыков работы птичьего крыла. А мото-дельтапланчик штучка непроста. Имеет сложности в работе он всегда. Идут полеты на безопасной высоте. Ведутся взоры по окружности, везде прекрасная земля, из высоты прекрасных чувств летя имеешь ты. Ведь человечеству всегда хотелось летать, иметь такое чувство, просто благодать. А Богу просто благодарен я за то, что в небо поднял он меня. Но чувствами моими грех смеяться вам, ведь эти чувства не всегда подвластны нам. Нося в себе всегда такую мысль, был создан дельтаплан подняться ввысь. Нельзя сказать, я просто полечу, ведь это чувство было на духу. Всегда летать по воздуху хочу. Жизнь прокрутила, так меня остался человеком навсегда. Но я не сдамся никогда. Летать мне хочется, и буду я всегда, насколько хватит жизни у меня.